Всем доброго времени суток. Хочу рассказать про свою банную печь. Это у меня дача, баня в доме. Вот так вот я обыграл банную печь в виде камина. Сразу хочу сказать, что дизайн полностью сам придумывал, строил, все и делал сам. Нигде его не подсмотрел. Итак, сама печь обычная заводская Теплодар. Профи, 4-миллиметровая, отличная печь. Примерно эксплуатирую я уже 6 лет. Вопросов и проблем с ней не было. Использую печь не только для бани, но и для обогрева данного дома. Итак, само основание выполнено из кирпича. Обычный кирпич, не облицовочный, кривой косой. К сожалению, в нашем городе пришлось его привозить с Тюмени. У нас его не продают. Сюда ушел ровно поддон кирпича. Ну а далее облицовка проведена искусственным камнем. Но этот камень керамический. Этот камень не из гипсокартона, не из папье-маше, а он настоящий керамический камень. А вот это использовалась просто обычная плитка. Вернее, кафель, да, или плитка, как ее назвать. А вообще, по задумке, конечно, сюда хотелось бы гранитную плиту. Но это оказалось очень дорого. И поэтому я решил... Внизу, кстати, тоже хотел гранитную плиту. Я решил обыграть просто обычной плиткой с магазина. Ну, вроде получилось неплохо. Так что это все снаружи искусственный камень. Почему? Потому что каменщик с меня плохой, грубо сказать. Сколько я не пытался делать кладки, у меня получается криво. Поэтому я вышел с положения вот так вот. Положил с кирпича кладку, как получилось. Ну а дальше уже навел красоту. Ну вот сейчас со стороны мойки. Здесь у меня душевые. А вот здесь я просто прошел кафелем. Кладка выполнена буквой Г. По проем дверной в баню, в саму парилку вернее. Здесь я просто наклеил кафель. Ну и, конечно, немножко сэкономил. Ну, тут, в принципе, не видно и дешевле вышло. Ну и здесь парная. Внутренняя часть парной. Вот этот угол. Тоже это кирпичная кладка. Здесь я ее тоже обыграл искусственным камнем. Вот так вот получилось. Думаю, что неплохо. Да, у меня здесь горизонтальный участок трубы 2 метра. Кстати говоря, кто говорит, что он забивается, вот 6 лет эксплуатации. В прошлом году я ее разобрал, посмотрел. Было немножко там какие-то стружка. Видимо, я отопил мебелью. Ну, там оставались у меня остатки. Никакой сажи, ничего нет, ничего не забивается. Ну, вот так вот это все выглядит. Стоит на печь на подставке на самой заводской. Ну, вот так вот. Бак. В принципе, ничего, стандартная печь. Ну, вот так вот все обыграно. Ну и, собственно, сама парная. Вот так она выглядит. Уже, еще раз повторюсь, уже эксплуатирую 6 лет. Эту парную. Забыл еще сказать, что задумка была такая, что стена будет нагреваться от печи. В парной в том числе. И греть дом. То есть она наберет тепло. Будет горячее, отдавать тепло, допустим, в ночное время. Но оказалось, что так стена толком и не греется. Я здесь это все плитку, весь камень клеил на специальный раствор для печей. Ну, к сожалению, это было зря. Это практически стена не нагревается. Тем более со стороны зала там. Вот здесь ящик. Это у меня оставался материал. Ящик для дров сделал. Для хранения. Отдел для дров и отдел для бумаги. Ну, вот такой в дополнение к декору печи. Сейчас я покажу фотографии, которые остались при строительстве вот этой вот стенки.
Значит, что сделал? Рамку делаю металлическую для того, чтобы стало кирпичное основание. Низ сварил шириной в кирпич. Ну, а здесь просто металлический уголок. Ну, немножко не доделал, еще сверху надо сделать. Сегодня немножко не дали. Экскурсии целый день. Ну ладно, а на вечер уже побоялся я варить. Надо тут кому-то находиться. Ну ладно. Днем раньше, днем позже. Ну вот так вот.